Всем привет! Вечерняя тренировка. Еду в Ленивичи, Пауки, Борисовку и домой. Гравий, песок, велосипед просто в разные стороны швыряет. Но самое главное, тепло, свежий воздух и шпарит дождь! Сегодня я решил доехать до Ленивичей. Сказал себе, что доеду. И доехал. Направляюсь в Пауки. Местные жители сказали, что я движусь в правильном направлении. Есть дорога. Бездорожье. Дорога ужасная, подвеска не справляется, бьет просто по рукам. Но поставить любая цель, в принципе, уже выполнена. 2 часа крутить педали. Еще осталось немножко доехать до города. Но, в принципе, силы есть. Едем дальше. Ходим на Уссурийск.